У мене рочу про нові ризики та загрози е, пишуть змі про те, що Путін хоче влаштувати в Херсоні екологічну катастрофу. Місто постійно атакують ракетами та, та дронами, але нині хакери знайшли документи у службовій кореспонденції російського військового, які свідчать, що росіяни е, мають такі наміри. Зокрема, мова йде про те, що е, перехоплений наказ бойовий згідно з яким підрозділи російської армії готуються до посилення масштабних воєнних злочинів у Херсоні. Листування офіцера свідчить про те, що Кремль хоче створити масштабну екологічну катастрофу, наслідки якої відчують на собі Туреччина, Румунія та Болгарія. Аналіз листування та хмарного сховища свідчить, що майор несе службу окупаційному віку за мобілізацію у складі 331-го парашютно десантного полку, і повідомляється, що Таким чином, якби збирається форсувати Дніпро та захопити мікрорайон Кораба. І річ в тим, що згідно з радянськими картами, якими користуються російські загарбники, саме ця житлова забудова розташована у карантинному острові. Паралельно зі штурмовими діями Росіяни збираються посилити атаки по енергетичній інфраструктурі, а також у воду очисних спорудах обласного центру за допомогою безпілотників та балістичних ракет. От е, такий розвиток сценарію Це він пну е, якби вірогідний. за Россией уже такие Да нет, но ну, форсирование Днепра для россиян на данном этапе оно не актуально в смысле там создания оперативного пландарма, чтобы двигаться куда-то дальше. Форсировать Днепр, допустим, для создания проблем с психологии, в том числе, то есть это каждый день Днепр, практически пытаются форсировать. Где-то где-то пробираются на правый берег, приходится их там добивать потом нашим штурмовым отрядам. Где-то их топят на середине Днепра, потому что не, не, всякая птичка до середины Днепра долетит, тем более не всякие россияне туда догребет. Но вот примерно так это идет, и ничего нового там не будет. А то, что у россиян стоит задача, допустим, разрушить украинское государство, украинскую государственность, в том числе создав практически выжженное поле по всей Украине. Просто они куда могут добираться, они туда добираются. Им удобнее добраться до Херсона, они добираются удобно было там в сторону Харькова двигаться. Они двигались в сторону Харькова, пока их не остановили, не вернули обратно или удержали, по крайней мере, там, под лицами или там, под тем же волчам. Удобно было, допустим, двигаться в сторону Сум, они начинали двигаться контратакой, пришлось останавливать в не Суши в прошлом году. Ну, это же видели мы прекрасно, как это все происходило. Та же самая картина и по Херсонскому направлению. Они вычислили себе, допустим, точку болевую, связанную с экологической катастрофой по Херсону, однозначно будут на нее пытаться давить. Нам надо просто противодействовать. Оптимальный вариант делать, то есть выполнять зеркальный удар. Вопрос чем и почему? Ну, то есть нет смысла, допустим, зеркалить там по Белгороду, Ростову, Курску или Брянску. Никак это на Россию не действует. Абсолютно никак. А тем более на Москву. Бить по Москве так. Да. То есть пока мы не научимся бить по Москве, у них будет, они будут выполнять эту основную задачу разрушение жизненного пространства украинского государства. У них же основная доктрина денационализация, то есть это по большому счету выдавить все украинское с нашей территории, а всех, кто не выдавится, обрусачить. А все. Вот у них основная, вот они ее выполняют. Ну, посмотрите, что они делают по Крыму и по, по Донецкому направлению. Они Украинцам, которые там пытаются остаться, выжить, дождаться от оккупации на этого направления, они пытаются выдернуть их с корнями и отправить туда куда-то за Урал для абсорбции, так называемой. У них такое слово интересное есть: абсорбция. Вот вот то, что они напланировали делать с нашим украинским народом: абсорбировать, пытаясь из него сделать такой суррогат украинско-российский. Ну, на данный момент у россиян не сильно получается, но у них задача стоит, они штупые, как уперлись, как баран новые ворота, их попробовать еще сдвинуть с этой задачей. Потому проблема это у нас будет еще впереди. И довольно-таки серьезная. То есть они возьмутся за все связанные с химией, может быть, с какими-то очистными. То есть они будут просто выбивать базу для проживания. То есть инфраструктурные объекты разного уровня противодействовать, еще раз повторюсь, этому можно единственным способом. Делать то же самое, но только по Москве. А до Москвы добраться можно только баллистикой. Потому чем быстрее мы заменим исполнительную власть на военных, которые знают, что такое баллистика, как быстро ее отстроить. Или купить, по крайней мере, у тех же хуситов, я не знаю, там у иранцев, да у кого угодно, у кого она есть все же дело в цене, концов, и, и работать по Москве. Но эта власть израильская, она не даст бить по московской, израильской власти. Он свой свой своего уж не ударит. Ну, там есть определенные финансовые отношения, как я это понимаю. И они уже, сколько мы, 12-й год воюем, вся эта израильская габата, она делает все возможное, чтобы мы по Москве не ударили. А когда у нас что-то появляется, что, чтобы ударить, россияне успевают, москвичи успевают там перезакрыть 3-4 слоя ПВО, и после того, как мы уже готовы, они уже готовы это все встретить. И это тоже понятно. Потому что нам просто не дают зеркально бить по российской столице, по российской метрополии, просто уничтож... уничтожая Украину. И чем быстрее мы эту израильскую, как минимум, исполнительную власть ковырнем, но это надо конкретно заниматься всем миром. Всем украинским миром, так называем, это включая, кстати, наших институт. Главное управление разведки, контрразведку службы безопасности. Это очень важно. Особенно это контрразведка из Булгарии. Внешнее, внешнее управление, которое не дало возможности нам действительно прикрыть э, свои города. То есть бьют по Хайкову, бьют по Херсону из-за того, что израильтяне не дают нам бить по Москве. От щоб чотири те було понятно, що происходит. безпілотники атакували російський каспійськ і е, повідомляється, що пролунали вибухи у місті, в якому розташований стратегічно машинобудівний завод, дах, дизель, який зокрема виробляє підводне озброєння для військово-морських військово-морського флоту Російської Федерації. Роман Григорович, чим нам цікавий це, цей об'єкт? Ну, во-первых, направление на, на Каспий. Каспийская флотилия, российская, она же, ну, понятно, там уменьшенная копия Черноморской флотилии, но, тем не менее, там есть несколько кораблей, носителей калибров тех же. Да, подорвали там специалиста по этим калибрам, который в Москве, который, который, который разрабатывал калибр. Ну, калибры же остались, и их производят. Естественно, направление на Каспий для нас очень важно. То есть, россияне могут, во-первых, отстреливаться в Каспия, калибрами, да, там всю Украину не достанет, но до центра Украины достанет, Каспия долетит эти калибры, это раз. Второе, э, некоторые корабли Каспийской флотилии могут, в принципе, доходить и до Азовского Черного моря. Они идут через Волгу, то есть поднимаются по Волге, дальше в Волгодонской канал и спускаются по Дону в Азовское море и в Черное море. Попадают в обратную сторону то же самое, плюс у них есть трафик по э, озерам и рекам, по некоторым каналам в Балтику. То есть вот три, вернее, четыре моря между собой соединены реками и каналами. Это Азовское, Черное, Балтийское и Каспийское. Потому как только есть возможность добраться до этих локаций, однозначно надо работать там уже чем, это уже не важно. Либо конфидентами непосредственно, либо беспилотниками, если появятся ракеты, когда сбросим израильскую власть, тогда, может быть, и появится, а по-другому никак. А тогда будем добираться и баллистическими ракетами в том числе. Именно это предприятие, по которому пытались нанести удар, оно производило, ну, помимо дизелей, само собой, для дизель-электрических дизель подводных лодок, они производили еще для подлодок торпеды. То есть для нас важно, конечно, сейчас как раз тоже эту позицию отминусовать, потому что в ближайшее время, ну, слишком долго уже анонсики, мы протолог услышали, это ТЛК, так называемый, подводная Подводный беспилотник, подводная, практически наша, мини-субмарина. Мини так вот, для того, чтобы не дать возможности ее топить при выполнении боевой задачи, лучше отминусовать сразу производство тех же торпед То есть это общие, исходя из общих задач, создания, допустим, давления, ну, как минимум по Черному морю. Потому что еще работать и работать. Неплохо отработали по Новороссийску, хотя там еще добивать надо. Это как минимум надо по Туапсе работать, то есть само собой Севастополь, Феодосия, то есть Керченский мост. Очень много задач именно для подводных наших аппаратов, для того, чтобы не дать возможности их отследить или уничтожить, надо минусовать вертолеты. Вот К-27 минуснули уже пару штук, это как раз противолодочные соосные вертушки. Ну, естественно, производство самих торпед. Вот то, что сегодня пытались сделать. Якщо говорити про ситуацію на фронті, є а інформація від Діпстейту, вони підбивають підсумки і кажуть, що в листопаді ворог окупував майже вдвічі більше української території, ніж у вересні, а саме 505 км кілометрів квадратних. Найбільше просування в районі Гуляйпола 40%, у Покровську майже 35 квадратних метрів, і в районі Морнограду 21,5 км кілометрів квадратних. Ці темы просування, в последнее время, беруть, берут, они вас бентежат? Серьезно? Ну, это все-таки ожидаемое действие россиян. Опять, и для наших слушателей тоже самое. Мы сколько с вами? Полгода на пальцах показывали именно определенные этапы действия российских войск в этом году. То есть летняя военная кампания 2025 года, которая закончится только с наступлением холодов, морозов, перейдет в зиму. Но реально летняя военная кампания под задачу, допустим, захвата и расширения сухопутного коридора, об этом тоже сейчас уже все ж не точат, ни у кого не возникает никаких так сказать, вопросов, чем занимаются россияне. То, чем мы с вами сместны практически наших слушателей то, о чем предупреждали. Расширение сухопутного коридора. Запорожская, Донецкая область. Опять же, они внесены в Российскую Конституцию. То есть ничего нового. А этапность определенная действий российской армии зависит от количества сил, средств, которые могут быть задействованы, накопленные в основном в режиме оперативной паузы. И та вторая волна россиян, которая вот практически она разворачивалась где-то сентябрь-октябрь, она уже начала конкретно работать в режиме такого максимума в октябре-ноябре. Это можно легко отследить по количеству организовываемых россиянами атак на каждый день. Вот сейчас иногда количество атак доходит до 300. Ну вот это сейчас они вышли, получается, на максимум. У них сейчас плато. Они сейчас жгут стратегические резервы второй волны, как компании 25 -го года и вот они естественно сжигая эти резервы увеличивают количество захваченной территории ну тут война вот тут, тут просто все в этом смысле тут можно все просчитать и примерно понять потому не никак ничего нового так сказать или там необычного ну уж точно нет в этих цифрах, потому что так оно и есть, так оно и должно было быть, исходя из подготовки российской армии и вот исходя из определенных моментов, связанных с возможностями, пошел у них тоже ж не бесконечные возможности. И сейчас еще один вопрос, связанный уже с нашими действиями. Противодействия ж нет никакого. Вот тоже ничего необычного. Почему? Потому что никто в строе силовиков не поставит мы сколько полгода с вами как минимум говорим для того, чтобы не дать возможности россиянам продвигаться по восточному и запорожскому фронту, нам нам, нам надо было снять э, с силовиков брони, поставить э, силовые структуры, все силовые структуры, которые внутри страны находятся, правоохранительные рядом постоявшие блатные так называемые приблатненные правоохранительные, там очень много. Поставить строить строй вооруженные силы Украины, развернуть работу ТЦК как раз на внутренние потребление, Этого никто не сделал. А раз этого никто не сделал, значит, плотность войск недостаточно. Значит, стратеги... те стратегические резервы, которые россияне накапливали с начала этого года и сейчас бросили в бой, они, естественно, сжигаясь, они их перемалывают, а само собой, они захватывают достаточную часть нашей территории. То есть ничего необычного абсолютно нет. Необычное тут одно, власти наши чем занимаются. Соплю зеленую живут. Ну, они коррупцией занимаются. Сначала коррупцией занимаются, потом антикоррупционной деятельностью занимаются, потом противодействую антикоррупционной деятельности. В общем, черт значит. Я же почему говорю, что пока исполнительную власть военных не заведем, мы такая, такая чехода дальше Так, от битва за покровську показує, що Росія домоглась лідерства в області тактичних безпілотників, і українські військові стверджують, що там перевага 1 до 10 у дронах наразі для ворога, і в цьому Street Journal описує ситуацію таким чином, що зараз Росія має перевагу в повітряній війні дронів, а українські логістичні та безпілотні підрозділи зазнають втрат, що вже перевищують втрати піхоти. Роман Гарович, а как так? Ну, тобто, ми, б, дуже было много заяв, таки, что мы не можем тут перегнать Российскую Федерацию. Ну, это дроны, это же не баллистика. Битва за Покровск доказывает о том, что Донбасс зеленая власть дает под хотелки Путина, технически. Потому что в Покровске проблема не от того, что у россиян в 10 раз больше беспилотников, а из-за того, что дали возможность летом россиянам обойти Мирноград и Покровск в север. Это основное. В этом основная проблема. Потому что если бы сейчас россияне сидели тихо, южнее трассы Миронограда на Константиновку, то даже десятикратное превышение их по беспилотникам не создало бы такой проблемы, которая есть у нас в Покровске. Они же с двух сторон заходят. Они же полуокружили Покровско-Мироноградскую агломерацию. И сейчас беспилотники российские работают из юга юго-запада по покровку, из севера северо-востока, естественно усиливая основное наше давление. А мы можем работать по Покровску только с, с севера-запада и все, и то по, узко, по узкой э, лазейке так называемой. И тут опять же не, не соотношение один к десяти по произведенным беспилотникам, а соотношение один к десяти по возможности у них использовать эти беспилотники. У них эта возможность есть в два раза, в три раза или в десять раз больше, чем у нас, потому что они нас взяли практически в полуокружение, именно по этому направлению. То есть проблема покровка она не сейчас и не вчера и не в производстве беспилотников. Она была создана летом, вспоминайте эти дебильные, политические высказывания о том что российское наступление выдохлось вспомните вспоминайте как летом эти дебилы носились рассказывали сказку что все выдохлось все собирайте бери шины леди домой называется вот примерно так это выглядело они только накапливались в это время у них оперативная пауза что по накоплению техники, боеприпасов. Вот она, вторая волна, пошла осенью. Почему осенью? Опять же, понятно почему. Потому что в осенью под прикрытием тумана в низкой области обледенения и осадков по, по некоторым позициям Россияне, то есть мы не можем в достаточном количестве использовать беспилотники. То есть они просто под прикрытием туманов начали эту вторую волну. Вот и все. То есть это все просто. Это, это было понятно в начале года, как они будут действовать в течение всего года. Потому когда гражданские выходят там артисты, ларечники, а либо бы и чебуречники, и всякая эта шушера, которая из себя дел... лепит великих военных, начинает туфту нести, но надо четко понимать, что это просто туфта. Гражданская туфта, которая никакого отношения к военным действиям не имеет. И именно из-за этого, о том, что летом перенаправили свои, так сказать, информационные, можно так сказать, усилия в сторону Курска вместе с несколькими бригадами боевыми, а то, может, и с десятком боевых бригад туда просто забрали с Восточного фронта, оставив, оголив это направление, дало возможность россиянам, естественно, перевалить и окружить Покровский мирноград. Ну, такая это и есть, называется, это техническая сдача. Это если тот же Чебурек в 22 году подмахнул Путину в Стамбуле сдачу Крыма и Донбасса, то теперь он просто-напросто сдает технически так. А этот же Чебурек погнал в тот же Вашингтон или где-нибудь там в Америке вначале. Погнали туда проговаривать эти темы, после этого уже передаст э, Витков, поднесем в Москву там что-то на передасте там себе, может быть, какую копейку. Ну вот примерно так это сейчас выглядит. И вот если раскладывать, смотреть сверху сбоку, видно как раз техническая сдача Донбасса от хотелки Путина. Ну, понятно, Ларису Ивану хочу, это первая его хотелка, вторая это хочу крыма Донбасс. Вот так вот его сдают. Вот я, по крайней мере, так это сейчас.